Сергею, братику дякую. Ну, Чого мовчите? А почему нет? Ну, хіба це цікава розмова, коли один из піврозмовников мовчить? По-русски можно? Можно. А что вам мешает понимать украинский? Я не изучал его. Бы. Это бывает, а живете где? Башкирия. Ну, понятно, башкирии вряд ли а, изучают украинский. А башкирский знаете? Нет, не учу. Вы не башкир? Нет. Вы живете на земле башкортов и не хотите знать их язык. Неужели это не интересно? Действительно интересно. А чем вы интересуетесь? Нет, раньше я историю интересовался для себя. Чем, чем не, не услышал? Ис история история интересовался для себя Башкирии. Нет, просто в общем. Ну какой истории? Она имеет всегда какие-то. Ну, России мировой. А как хорошо, спрошу вас как история э, земли Башкирии связана с историей России? Как изучают сейчас историю народа Башкортов? Я историю башки, Башкиров, Башкирии не изучал. Ну это, это же не земля в вашей стране находится. Не, я понимаю, я живу в Башкирии, но не обязательно изучать. Да это не просто... обязательно ничего не изучать, математику не обязательно изучать. Но не, я же... Не история не... история <говорит> это, не... это не фундаментальный метод. Но вы же ей интересовались. <говорит> ну хорошо, давайте об истории России. Когда в состав Российской империи же, наверное, да, вошла Башкирия? Или это уже какие-то другие времена было? Тут Ермака вспомнить похода Мака, я не помню, это век 17-18. Не, в 18-м уже... Я не помню, честно, не помню. Я давно изучал. А какую историю, какая история, какой период и какой контекст истории вам интересен? Ну, Древней Руси, потом... То есть вы же и... в Башкирии, изучали историю Древней Руси? Зачем а проблема? Не, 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 не просто интерес, странные интересы у вас. Почему странные? Чем странные? Древняя Русь на земле Башкортов никогда не находилась. И что? У меня вообще есть родственники из Туркменистана в этом Но вы же не было? интересовались историей Туркменистана? Нет. А что вас э, возбудило в истории древней Руси? Просто интересы стало, как образовались государства и все. А какие государства? Россия, Украина или Беларусь или Польша? Кто вас интересовал? В общем, в рамках России история России по школьному курсу. Ну, то есть история э, Руси входит в курс э, школьной истории Рос... да. России, да. а история Башкортостана не входит. У нас был отдельный предмет, но там его не преподавали, поэтому интерес нет. А вам не кажется, что это не очень нормально? Жить на землях Но. народа и интересова... не интересоваться его историей, зато интересоваться историей страны, которая является соседним государством. Украина, я имею в виду. Ведь именно там Русь находилась. Я за политику не хочу говорить. Это за историю мы сейчас говорим, а не за политику. Ну, там, кстати, в политике следят. это Украине так, это не не так сделали, политизировали школьный курс истории у нас в стране, в России. Понимаете? Его политизировали. И как же вы можете э, изучать историю Руси древней и не интересоваться политикой? Это очень тесно переплетенные вещи. Я знаю, да. да. Э, ведь наука история и школьный курс истории ⁇ это же разные вещи, к сожалению. Так всегда было? У нас, да. Ну, по крайней мере, на моей памяти, я не могу сказать, всегда я не знаю, как было в Российской империи или э, где-то в других странах. Но в Советском Союзе и в современной России, да. Я из Белгорода. Я начал, наш что разговор, я начал наш разговор на украинском языке, чтобы дать вам понять, что э, половина украинских сел, белгородских сел разговаривает на украинском языке. И я сам этнический украинец, но живу в России. Ну, я в этом ничего такого не вижу. Я тоже не вижу. Но большинство моих собеседников делают вот такие круглые глаза и говорят, как-то так. Вот так. Вместо Луганской области сейчас человек на украинском разговаривает. В Луганской области? Да. А что его... Я понимаю, почему я, почему он? Че, просто пообщались там, он в танки играл, я играл в танки. Так вы там, же не писал, понимаете украинский язык. Но он потом на русский перешел. Но он русский с украинским переплетал, там плюс-минус понятно, ну, понятно что он это, говорит. Это, ну, это у многих. У нас, в принципе, вот при граничных областях это у многих наблюдается. Г шоканье, Что с одной стороны граница, что с другой. Это действительно так есть. Мы раньше вообще в Харьков ездили ну, там, по несколько раз в неделю. Вот. А по поводу истории Древней Руси, что мы можем с вами обсудить, чтобы вам было интересно? Не, не утверждаю, что я большой знаток, сразу предупреждаю. Но Может, мне быть, это вы... было... Ну... Мне сейчас это не совсем интересно. Я а просто что? сказал, что я раньше этим увлекался. Наш а разговор что? изначально с чем? С... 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 Вы попросили с... говорить по-русски, я перешел на язык нашей страны. Ну, попозже немного. Плюс а... какие интересы были там. Я сказал, у меня были интересы раньше историю изучать. Сейчас мне это к этому интересно. А чем вы занимаетесь? Вообще сейчас я не историческим учусь, но сейчас вот каникулы я подрабатываю там. Это что, или... это что сейчас было? Это мотоцикл был. Похоже, как э, дрон заводится. ну. Не, не. А вы студент? Студент. На кого вы учитесь? На историческом учусь. На историческом? Да. То есть учитесь одурманивать молодежь. Ну, я не буду учителем истории. Не будете, будете э, научным работником, да? Нет. Окей. С чего это взяли? Я спросил, это вопрос. По статистике. По статистике, 3% студентов только из одной группы в основном э, становятся этот, учителями работать. А остальные кто куда идет? Я скажу вам по секрету, учителями идут работать, как правило, сейчас в наших условиях современности те, кто не смог добиться ничего в других сферах, вот и в своей науке. Если они не смогли пробиться и достичь чего-то, они идут работать учителями. Ну, к сожалению, это да, статистика, как вы верно говорите. А кем вы хотите быть по окончании исторического факультета? Ну, я в принципе, есть варианты. Я еще в, пойду в нефтяной университет корочку делать себе, аппаратчика. Не ну, СПО образование получать. Да, СПО образование просто получать буду. А там уже после армии я посмотрю, куда пойду. Там, либо я на завод пойду, либо в полицию, например. А вы? Э, ага, полиция все-таки. Э, у вас есть военная кафедра в институте? Нет, не имеется. То есть пойдете рядовым? Да? да, в этом проблем не вижу никакой. Ну, не знаю, не уверен. А, понимаете, солдатам-срочникам массово, и я в том числе это делаю, массово предлагают подписывать контракты с вооруженными силами и отправлять за ленточку. Ну, я знаю. слышал об этом, но это знаете? А в большинстве за... случаев а по закону насилие 3D. не отправляют. По-разному бывает, знаете, не все так белое и пушисто, как э, показывают нам средства массовой информации. Ну и не сказать, чтобы критично. Но есть один аспект, который в этом всем сейчас меня тревожит. Если мы год назад вот, подписывали примерно 30, 35-40 тысяч контрактников за месяц, то сейчас мы и на 10 не выходим. Поэтому рано или поздно надо будет либо сворачивать операцию, либо объявлять всеобщую мобилизацию. Тогда уже без контракта будут брать и срочников в том числе. Тогда варианта уже не будет. Возможно, не исключено. Ну я просто вас информирую, что если у вас есть возможность подписать контракт, мы можем обменяться телефонами и подпишите со мной я получу за вас премию, кстати говоря. Я не буду подписываться. Ну, это пока закон позволяет это делать. Я не стану вас принуждать, я просто вас, я вам объясняю картину, как она выглядит на самом деле. Если сегодня мы платим в Белгороде 4 миллиона 200 тысяч рублей по контракту в течение первого месяца, то сколько это продлится, я не знаю. Вы же понимаете, что сумма эта растет не зря. Она растет именно потому, что количество желающих уменьшается. А когда они упадут до критического уровня, будет объявлено всеобщая мобилизация. Ну, или, либо законченное СВО. А вы говорите, политика не интересуетесь. Ну, потому что поток информации огромный. Но есть объективные и факторы и объективные маркеры. Пока существует рост, это говорит о недостатке. Ну, я имею в виду по выплатам. Как только это, эти выплаты начнут снижаться, это будет говорить не о насыщении, а о исчерпании ресурса. И вот тогда надо будет ждать нового закона или указа президента. Ну чтобы вы ориентировались. Ну вы как историк, вы как историк сможете там с морально психологическими проблемами воинов работать, например например, мотивировать их идти в бой. Нет, как получится уже. Надо интересоваться политикой и видеть мотивацию. Вы видите мотивацию без моих слов, без моих подсказок? Вы бы нашли мотивацию для рядового? Если бы сейчас вас призначили, как в наше время называлось, политработником, вы бы смогли найти мотивацию для рядового солдата? Ну да, нашел бы. Я что бы хотел это? ее услышать. Но я не хочу озвучивать, я не хочу думать. Не хочу думать, это плохо. Это если говорить вы хочу... будете. Я, я зашел сюда просто да. этот, Хорошо, э... вы зашли сюда о чем-то побеседовать. О чем? Я просто нахожу людей просто посмеяться Как-то не очень смешно у вас с вами разговор получается, да? Ну, то, не потому что вы попались, я далее не нажимаю ну ладно, готовьтесь. Пройдете курс молодого бойца, закончите обучение, приходите, мы вас всему научим. Не обещаю, что вернетесь. Да, я понимаю. К сожалению. Да, подгрузили вы меня, юноша, подгрузили. Почему? Не знаю. Не знаю почему. Смотрю я на таких молодых, как вы, которых отправляю. и перед сном пол бутылки водки выпиваю, чтобы уснуть. Потому что никто думать не хочет. А вот зачем агитируешь, что везде подписываются? Работа, присяга. А, ага. ну ладно служба, братья, служба. Есть такая работа, значит, соседей уничтожать. Так это про нас. Ладно, пойду-ка я дальше. Всего доброго. Я не знаю, чи расхитав я тобі миски, чи не расхитав, не знаю. Але я до цього трошки крапленки додав допомагаємо війську. Пане Ярослав Ткачук, моя щира подяка за підтримку війську і за підтримку каналу. Щира подяка.